Всем здравствуйте, с вами Читак. Значит так, сегодня мы находимся в лесу. Первое мое видео с вебкой. Пошлите. Короче, нахожусь на лесной даче. Что я снимаю-то? Говорят то, что... Говорят, потому что если про лес снимать, бабла много будет. Ну, подписчиков. Вот. Ну и так, короче, что тут про лес-то рассказывать? Короче, лесная дача. Цветочки тут, все такое. Ничего интересного, вы бы могли подумать. Но вот я вам честно скажу, по дороге сюда дофигища грибов. Грибов прямо умотаться. За 15 минут целый мешок грибов наберете. Я вам обещаю. Если их, конечно, кто-нибудь другой не разберет. У меня вот родители за 15 минут целый мешок грибов набрали. Нет, ну вы прикиньте. Да даже вон тут по дороге на пруд грибов дофига найти можно. Вот даже я сейчас тут похожу около дома, может, грибы поищу. Я, конечно, не профессионал в этом деле. Но кто знает, кто знает. Во! Смотрите! Грибы. Вот это что у нас такое? Ну вот грибочки какие-то. Я, конечно, не спец по грибам, но вот какие-то грибочки растут. Вот у дома самого, за домом растут грибы. Где вы еще такое найдете? Вот сейчас мы тут... Вот еще целое семейство. Вон 4 гриба каких хороших. Правда, я их не проверяю, вдруг червивые. Да и срывать не очень хочется, вдруг это поганки. Короче, грибов тут умотаться. Это плюс. Второй плюс. Короче, у меня батя... Короче, тут пруд есть. По рыбе как не знаю, но плавается нормуль. Плавается вообще. Правда, там глубоко слишком. Я пока не достаю, но мой батя стоит. Ну, хотя, естественно. И на охоту тут можно ходить. На охоту ходить можно. У меня батя ходит на охоту. Вот на охоту ходит. Если вы мне поднимете, ну хотя бы... Ой, что, гриб? Нет, это камень. Если вы мне поднимете хотя бы 10 подписчиков, а для этого надо еще 2 подписчика, то я вам скажу и покажу, дам координаты этого места, где грибов много, очень много. Самое главное, почему я видео записываю, очень много грибов тут. Поэтому давайте. Вот какая природа красивая. Правда? Но тут надо с ночевой оставаться. Для этого нужен дом. Поэтому его надо строить. Ну, в принципе, мой батя председатель, поэтому если вы приедете, я с моим батей посовещаюсь, может, вам дадим. Может, дадут вам участок, и будет у вас дом тут. Ну все, всем адьос.